есть бесплатных, таких, которые на самом деле не совсем такие фундаментальные, тоже можно много чего посмотреть. Но в целом, не знаю, я думаю, для русского человека в интернете платного в принципе ничего нету. И Да, тут нужно надеяться только на сознательность. Чуть что, то есть, ну, я думаю, что кому надо, разберется, скажем так. Да. Скажем так. Я их покупаю. Ну, у тебя есть такая возможность. Я их покупаю из